Всем привет! В эфире программа «Линия соприкосновения». Актуальная тема, которая периодически выходит на каналах CivilNet Press Club TV. На сей раз в фокусе нашего внимания динамика отношений Армении и Азербайджана с Россией, складывающаяся ситуация после острой фазы эскалации с Москвой. В частности, мы поговорим о о визитах российских госчиновников в Баку и контакты с официальным Ереваном, что мы имеем в остатке после острой фазы и чего стоит ожидать в дальнейшем. Для обсуждения этих вопросов мы пригласили депутата парламента Азербайджана, политолога Расима Мусабекова. Господин Мусабеков, приветствую. Здравствуйте. И директора Института Кавказа, политолога Александра Искандаряна из Еревана. Господин Искандарян, приветствую вас. Спасибо, что подключились. Добрый день. Тема нашей дискуссии я уже озвучил, динамика отношений Армении и Азербайджана с Россией, но важные оперативные обстоятельства, так скажем, вынуждают начать с другого вопроса, а именно со встречи лидеров Армении и Азербайджана в Абу-Даби, которая прямо сейчас, в эти минуты, когда мы записываем эту программу, данная встреча происходит в Абу-Даби и происходит в формате уже тет-а-тет после встречи на уровне делегаций. Господин Мусабеков, вокруг этой встречи, когда появились первые сообщения о подготовке данной встречи, а это спустя практически 2 месяца после последней встречи в Тиране, в Албании, много сообщений и много анализа было чуть ли не до такой степени, что можно ожидать даже подписания какого-то документа, в том числе мирного соглашения. Какие у вас ожидания, какая у вас информация? Я знаю, что все мы знаем, что вы являетесь официальным лицом, но также мы хотели бы услышать ваше мнение как политолога в данном случае. Пожалуй, с учетом того, что это ведь не встреча где-то на полях какого-то международного мероприятия. Эту встречу готовили. Она полноценная, межгосударственная. Это не просто два президента где-то в кресле сели и о чем-то поговорили. Два вице-премьера, которые отвечают за весь комплекс отношений, и пограничные, и транспортные, и там другие, и с азербайджанской, и с армянской стороны. Участвуют, понятно, главы МИД. Ну, участвует у вас секретарь Совета Безопасности. У нас функции секретаря Совета Безопасности исполняет помощник президента по международным вопросам Хикмет Гаджев. Он там присутствует, спецпредставитель присутствует президента по вопросам, связанным с международной деятельностью. Так что это и с армянской стороны еще, насколько я знаю, вице-спикер парламента. Ну, просто для того, чтобы поспорить или же отвлеченно о том, о чем поговорить, и я не думаю, что такую встречу назначали бы. И я думаю, что и есть международные игроки, в первую очередь, конечно, США, и Евросоюз, Турция, я думаю, и Россия, все очень внимательно следят за этой встречей и ожидают от нее конкретного результата. Госсекретарь Рубио заявил вообще о том, что он вообще ждет подписания соглашения в ближайшее время. И я думаю, что стороны к этому очень близки, потому что текст обсуждать бессмысленно, потому что он согласован. И его никто ничего там менять и обсуждать не будет. Остаются те моменты, которые сопровождали подписание этого документа. Известно это обращение по распуску, прекращению деятельности Минской группы. Это изменения определенные в законодательстве Армении, если в этом возникает потребность. Необходимость, как об этом говорил премьер-министр Армении, и объявлено о том, что будет новая конституция, и, скорее всего, так или иначе вызывающие вопросы, моменты будут сняты. И, наконец, открытие транспортных коридоров или транспортных путей, так скажем. Насколько я могу судить, и по этому вопросу определенный прогресс есть. Я имею в виду по восстановлению железнодорожного сообщения через Мигри и автомобильные дороги. Вопросы были связаны с обеспечением безопасности и контроля, беспрепятственности, то, что Азербайджан настаивал, и как будто бы даже искали, вроде какие-то там американская компания придет. В моем понимании,
это лишнее, ничего оно не даст. Реально есть взаимная зависимость. Если будет открыта железная дорога, автомобильная дорога через Мигри, но ведь одновременно это будет означать, что будет открыта дорога для короткой связи через Нахичевань из Еревана в тот же самый Мигри, что те же самые железнодорожные сообщения будет осуществляться у Армении с Ираном через Джульфу. И если стороны заинтересованы в том, чтобы было для обоих из них, и для грузоотправителей, и для пассажиров комфортное и безопасное использование этих транспортных путей, но они будут и обеспечивать то, чтобы люди эти пути использовали беспрепятственно, без скажем, того, чтобы там какие-то угрозы для их безопасности возникали. Несмотря на то, что у нас, к сожалению, более чем 30 лет довольно конфронтационного прошлого. Так что я думаю, что есть возможность, если даже и не подписать прямо там же мирное соглашение, как минимум его парафировать там, а под тем, скажем, моментам, о которых я уже говорил, обращение в ОБСЕ, значит, и там другие и по транспортным путям обеспечить какой-то существенный прогресс. Так что будем ждать. Во всяком случае, я смотрю на то, что с некоторым оптимизмом на то, чем завершатся эти переговоры. Господин Искандарян, вам слово. Вы разделяете оптимизм господина Мусабекова по поводу того, что есть возможность, если не подписать, то хотя бы парафировать мирное соглашение? Вы знаете, с одной стороны, с фактологической частью того, что говорил господин Мусабеков, конечно, я согласен. Алик, я извиняюсь, давай я тебя прерву. Мы знаем друг друга уже больше, чем Да, 20 мы лет. много Мы лет, на Василий. «ты» и по имени, да. Говоришь, Ты что говорил Господь. Василий? Да, конечно, давай по именам. И я согласен, это не случайная встреча, эта встреча готовилась, это не где-то там на стульчике посидели 10 минут, это все понятно. Это работают не только лидеры, а работают и команды, причем там отдельные встречи, насколько я знаю, должны быть организованы и для то есть будет встреча собственно президента и премьера и команды их там и так далее. То есть вот, это все так действительно, тут не о чем говорить. И в общем следует ожидать каких-то результатов. С другой стороны, то ли в силу характера моего, то ли в силу профессиональной принадлежности, пессимизм является частью моей профессиональной идентичности, да, потому что, конечно же, есть нужда в этом, и уж точно, если говорить о армянской стороне, азербайджанскую, конечно, я хуже понимаю, просто потому что я нахожусь тут, а не там, есть желание на то, чтобы эти проблемы были устранены. Но дьявол, как известно, в деталях, и проблемы, которые это тормозят, они ведь остаются. И мне очень трудно представить, что эти проблемы все будут решены вот в один день. Поэтому я опять-таки очень осторожно соглашусь с Расимом, но мне трудно предположить, что именно будет. От того, что не произойдет ничего и будут сказаны какие-то хорошие слова на каком-нибудь коммюнике, или там, я не знаю, после приездов президента и премьера к себе домой, наверняка будут какие-то пресс-конференции, да, до того, что действительно будет объявлено о месте, а может быть и времени, в которое будет подписан вот этот вот договор. Случится ли реально подписание этого договора, даже если место и время будет объявлено, это тоже ведь проблема, потому что, очевидно, что Конституцию невозможно поменять, как минимум за год, да? То есть нужна какая-то другая схема. Да, конечно, господин Пашинян говорил о том, что Конституцию нужно менять, так он об этом 7 лет уже говорит. Да, даже больше, он говорил об этом, когда еще не был у власти. Конечно же, проблема дороги, и он говорит о дорогах, но тот вариант, который предлагался до этого, вот этот вот перекресток мира, открытие всех дорог, путь
в Турцию через, ну, фактически через Ереван, да, с восточной границы Армении, соответственно, западной границы Азербайджана. Это все Азербайджан не очень устраивало. Проблемы контроля над этой дорогой, ну и так далее. То есть, если будет воля, политическая воля, на то, чтобы действительно каким-то образом эту проблему решать, то в таком случае я думаю, что может быть прав мой собеседник Расим, и что действительно эти вопросы все можно превратить из политических в технические. И дальше занимаются специалистами, все это на самом деле возможно, не буду углубляться. Но то, что это произойдет точно, я не знаю. Давайте доживем до понедельника, да, надо дожить или до чего, а потом посмотрим, потому что возможны разные варианты в этом разговоре, возможны разные подводные камни, возможны вещи, на которые будет настаивать Азербайджан и не может согласиться Армения, и наоборот. Так что поживем, увидим. Я бы все-таки сказал так, несмотря на то, что, повторюсь, с фактологической частью того, что говорил Расим, я согласен. Хорошо, понятно. Господин Мусабеков упомянул про заявление Марко Рубио, госсекретаря США, по поводу того, что у него достаточно высокие ожидания от этой встречи, и в целом вообще, что в скором времени может быть подписан мирный договор. Господин Мусабеков, скажите, пожалуйста, означает ли это, что хотя формально армяно-азербайджанские переговоры идут в двустороннем порядке, но все-таки и заявление Марко Рубио, и заявления других представителей госсекретаря, Госдепа, и некоторые информационные сливы по поводу того, что американская компания будет участвовать там как оператор армянской части там Мигринского коридора и так далее, в строительстве, там, в дальнейшей эксплуатации. Означает ли это, что США все-таки вплотную включились в этот переговорный процесс, и они, ну, в теневом порядке, но все-таки существуют в этом процессе и предоставляют, так скажем, услуги медиатора? Нет, я бы не сказал, что американцы выполняют здесь функции медиатора, но они подталкивают стороны к достижению соглашения. И я, в общем, считаю это позитивно. Ну, был Уитков здесь, спецпредставитель Трампа, и, в общем, не просто так 8 часов беседовал с президентом Азербайджана. Насколько я знаю, достаточно высокие представители Госдепартамента, администрации США посещали и Ереван, встречались с Николой Пашиняном. Они подталкивают стороны к достижению соглашения. И я думаю, что нет здесь нереализованных вопросов. Ну, посмотрите, практически, да, Конституцию невозможно, ну, в случае того, что надо будет ее менять, за год изменить. Я полностью согласен с Аликом. Но ведь подписание соглашения не означает его вступление в силу. Подписав мирный договор, еще есть процедура ратификации, и в конечном итоге оставшиеся вопросы могут быть реализованы к моменту ратификации. И здесь нет такой гонки, но это изменит атмосферу уже. То есть будет сделан очень решительный шаг в сторону прекращения конфликтных отношений. Ну вот наблюдение, контроль, там вот то, что американская как будто компания. Вот, а что, зачем они нужны? 44 километра. На входе и выходе этой части стоят азербайджанские пограничники и таможенники, стоят армянские пограничники, ну, русские будут армянские, пограничники и таможенники. Документы о том, что тут проходит, ну, что там нет каких-то там, я не знаю, взрывчатых веществ, каких-то химикатов, которые могут представлять опасность. Все заявлено. Запломбировали. Дорогу проскакивает 40 минут. Здесь самое важное, чтобы никто их по пути не останавливал, не устраивал какие-то дополнительные, там, я не знаю, проверки или еще что-то. Могут сопровождение быть у этого поезда, и, может быть, камеры везде установлены. И это технически решаемый вопрос. 40 минут, чтобы не было бы никаких препятствий для прохождения этих грузов. Машины по дороге. Ну, это тоже решаемый вопрос. Колонна выстраивается для начала из автомобилей, которые проходят, в сопровождении там
армянских, либо ГАИ, либо, я не знаю, еще каких-то там, ну, пограничников, ну, кто, чтобы безопасность была. Колонна проехала, тоже 40 минут всего-навсего для того, чтобы проехать. И обратно один раз колонну выстроили, проехали. Неужели это нерешаемые проблемы, и нам нужны американцы для того, чтобы они вот эти вопросы решали? Если есть взаимозависимость, а она, в моем понимании, между Арменией и Азербайджаном в транспортных вопросах есть. И эта взаимозависимость должна стороны двигать на том, чтобы, в общем, обеспечивать и договоренность, и безопасность, и прочие вещи. Я думаю, что камнем преткновения является то, что разобранные дороги. Ну, если армянская сторона говорила о том, что давайте сперва мы дорогу Идживан, Казах-Идживан, так там она тоже разобрана, причем там участок разобранный в 2 раза больше, чем через Мигри. Сегодня стоит вопрос о том, чтобы надо принимать уже решение проектной работы и восстановления этих участков. Пока ведь в этом смысле ничего в Армении не делается. Азербайджан к концу года подойдет уже как Бенду. Это станция на границе между Арменией и Азербайджаном. Если принять во внимание, что вот этот мигринский участок железной дороги, он с армянскими железными дорогами никак не связан. Ну, мы все знаем, как делается, да? Подходит специальный состав, он прямо целыми секциями кладет эти рельсы и движется вперед. Вот этот путеукладчик может зайти только со стороны Азербайджана, потому что у Армении связи с этим участком нет железнодорожного. Он не может туда никак из Армении подойти путеукладчик. Но для того, чтобы он начал бы работать, вот мы уже к концу года подойдем как бенд. Надо, чтобы полотно было приведено в порядок. Нужно, чтобы армянская сторона начала бы уже, скажем, мосты, которые были за 30 лет приведены в негодность, укрепить для того, чтобы их можно было использовать. Тоннели надо приводить в порядок. То есть многие станции нужно строить. Это все нужно, чтобы было запроектировано, чтобы был объявлен тендер, определено финансирование. Вот этого всего с армянской стороны пока нет. И я думаю, что если будет договоренности достигнуты и есть желание, чтобы, скажем, транспортные пути открылись и начали функционировать, вот эти вопросы, нужно такая уже договоренность должна быть намечена в ходе этой встречи, чтобы армянская сторона могла бы давать уже решение вот по этой стороне. Она не техническая, она очень важная, потому что без нее ничего не будет. Мы можем спорить до хрипоты, но пока на земле не будет реальная инфраструктура восстановлена, ею не пользоваться, никакую безопасность там обеспечить и беспрепятственность. Это все просто пустые разговоры. Я думаю, что вот в этой части определенный прогресс в ходе этих бесед должен быть достигнут. Понятно. Господин Искандарян, по поводу участия США в переговорах, выполняют ли они функцию медиатора сейчас? Я вот собирался, как выразился Расим, спорить до хрипоты, но не буду, потому что он в конце сказал то, что я тоже считаю. Да, проблема не техническая совершенно. И речь тут абсолютно не о путях, я не знаю, строителях, путепрокладчиках, как там они еще называются. Из меня, конечно, не самый великий инженер, но я думаю, что проблема в политическом решении. И если политическое решение будет принято, то, наверное, 40 километров, чего бы там ни было, построят и сделают все железнодорожники правильно. Давайте вспомним, да, это ведь в наших взаимоотношениях после войны, я имею в виду Вторую Карабахскую войну, 20-й год. После этого вот эта проблема была единственная, в которой комиссия вышла на какие-то уже технические переговоры, но потом это было обрублено. И обрублено было по политическим причинам. Американцы нужны. К примеру, американцы на самом деле на столе, как все мы понимаем, лежат 3 документа, 3 предложения, которые не очень сильно отличаются на самом деле. Один из них американский. Американцы нужны не для того, чтобы пути прокладывать или путеукладчиков из Америки пригласить, и не для того, чтобы там реально строить дорогу, потому что ее, видите ли, армяне не могут построить или кто-то другой, неважно. Это
некое политическое участие, это некоторая воля, показатель той воли, которая есть к тому, чтобы это делалось. Это, конечно, не медиация, тут я тоже должен согласиться, но это попытка сделать так, чтобы было задействовано уже не в переговорном процессе, а в процессе решения этой проблемы какая-то третья сторона. Европейцы это ли это, американцы ли это, у русских свое мнение на эту тему. Важно то, что это часть политического решения. Что бы они там ни делали, предположим, им вообще там нечего делать, и они будут веером обмахиваться. Но обмахиваясь этим самым веером, они будут символизировать собой американское присутствие в этом деле. Что же касается того, что говорит Рубио, ну вы меня простите, Рубио много чего говорит. И то, что американцы, особенно при нынешнем президентстве, они ну, явным образом хотят каким-то образом проявить свои возможности, способности быть частью какого-то миротворческого процесса где-нибудь, от Газы сектора начиная до вот наших тут Палестин. И в этом смысле окей, дело хорошее, но, конечно, американцы этот процесс могут пытаться стимулировать. А сделать это может только Ереван и Баку. Та степень давления, которую американцы готовы оказывать, ну, ее недостаточно для того, чтобы эту проблему решить. Понятно, да? Бомбардировщики свои, как в Иран, американцы сюда не пришлют. Соответственно, к счастью, соответственно, это проблема, которую должны решить вот те два человека, которые сейчас заседают, вот прямо сейчас в Абу-Даби. Если и когда эта политическая воля появится, то там могут быть всякие конфигурации, тогда американцы могут быть не вредны в этом процессе, но поэтому я бы не стал преувеличивать их роль, но как показатель того, что вот что-то сдвинулось, они, конечно, могут быть таким показателем. Хорошо, Луис, если можно, я вопрос просто Алику Конечно. бы задал бы. А не считаешь, Алик, что и так вот то, что мы в двустороннем формате пытаемся найти развязки, вызывает достаточно большое раздражение у северного соседа нашего. А тут мы еще и добавок ко всему, если сюда еще в какой-то форме американцы нарисуются, что это вызовет еще большую изжогу и в Москве, и в Тегеране. Я поэтому говорю, Опять уж же, лучше нам все лучше вдвоем делать. Опять же, я скажу то же самое. Ну, конечно, вызывает. Ну, конечно, ну, вообще у северного нашего соседа много чего вызывает вот эту самую жогу, раздражение и так далее. Но я отношусь к политике как к искусству возможного. Дело же не в том, что кого раздражает. Может быть, там, я не знаю, ничего плохого не имею в виду, там, я не знаю, Парагвай, может быть, тоже что-то раздражает, но Парагвай не обладает ни ресурсами, ни возможностями и так далее. А Соединенные Штаты, Россия, Иран, они обладают этими ресурсами. Поэтому политика искусства возможна. И если будет возможно это раздражение каким-то образом нивелировать, а динамика взаимоотношений внутри нашего региона и нашего региона, я имею в виду Армению и Азербайджан, вот сейчас без Грузии, да, говорим, и взаимоотношения с Москвой дают надежду на то, что это может быть возможно. И мы плавно переходим к нашей основной теме, вот динамика взаимоотношений Армении и Азербайджана с Москвой. В последнее время и тут, и там наблюдались, ну, с Арменией уже достаточно длительный период времени, с Азербайджаном уже примерно год. С разной интенсивностью наблюдались определенные витки обострения с Москвой. Хотели понять, что в сухом остатке осталось сейчас, какие процессы в данном случае мы наблюдаем, почему мы наблюдаем вот так параллельное обострение отношений Еревана и Баку с Москвой, и к чему это может привести. Господин Мусабеков, вам слово. К чему пришли Пожалуйста. в данном Да, случае я Баку с смотрю Москвой? в медиа, особенно украинские ресурсы, они с такими заголовками
Азербайджан там плюнул в сторону России, я не знаю, наказал Путина, какие-то такие заголовки дают. Ну, они, в общем, не отражают существо. Я понимаю, они в тяжелом положении. Им хотелось, чтобы, скажем, Россия отвлеклась бы немножко от Украины и на конфликтные какие-то другие страны или места. Но у Азербайджана, в принципе, желание в конфронтационную плоскость переносить отношения с Россией абсолютно нет. И здесь достаточно реалистичные люди понимают, что есть, в конце концов, география, от которой никуда не уйти. Есть Россия, которая 300 километров граничит по суше с Азербайджаном, и там по Каспию 500 километров у нас граница имеется, на море выходят оба государства. Плюс, добавок ко всему, экономика, культура, 200-летнее пребывание в одном государстве. Это все связывает люди. Но отношение то, которое выстраивать пытается Россия со своими соседями, оно для Азербайджана неприемлемо. Ну, в конце, вот последний инцидент. Там в России могут и арестовывают, и мы знаем, и американцы арестовывают, там, и европейцев арестовывают, и армян арестовывают, и, скажем, болгарина могут арестовать. Ну, вы слышали когда-нибудь, что американцы арестовали и до полусмерти забили? Такого нет. Мы хотим, чтобы, в конце концов, преступник, вы его задержали, убивать не надо. В конце концов, если вам нужно пригласить как свидетеля лидера общины азербайджанской в Екатеринбурге, он адвокат, ему 60 лет, у него 160 килограммов веса, его надо машину кувалдой разбивать стекло, выволакивать и лицом в землю, значит, только для того, чтобы потом в наручниках отвезти в следком, для того, чтобы снять с него какие-то свидетельские показания. Это вообще скотское поведение, оно неприемлемо. Вот это, в конце концов, Азербайджан пытается и внушить, и настоять в своих отношениях с Россией. Что эти отношения, да, Россия большая, Азербайджан в сравнении с Россией, маленькая, будем говорить, сейчас мы говорим о том, что мы там среднее государство. Отношение должно быть такое, чтобы оно могло рассматриваться не смотрящий пахан где-то сидит наверху, и вокруг него какие-то там есть вассалы, а выстраиваются отношения уважительно на основе права и тех документов, которые между нами подписаны. И точно так же самолет. Мы что-то такое особенное от России требуем. Все прекрасно знают, и мы знаем, что они сами знают, что они просто сбили самолет. И, скажем, между самолетом и БПЛА, даже на любом, скажем, радаре, видно сразу разница, что это косяк российский. Мы не говорим, что вы специально этот самолет сбили, но погибло 38 человек. Ведь надо за это извиняться, надо наказывать непосредственно. Бывает убийство по неосторожности, в конце концов, халатности. Разберитесь и сделайте все по-человечески. Нет, как это так? Россия будет извиняться, наказывать виновных, так отношения выстраивать невозможно. Вот суть того, что Азербайджан пытается перевести отношения с Россией из, скажем, пытаются они иногда выстроить отношения такие, да, есть вассал, к которому я хорошо отношусь. Не нужно к нам хорошо относиться, мы ничьи не вассалы. Мы будем выстраивать отношения либо добрососедские, на основе взаимных интересов, либо, да, в конце концов, это не наш выбор. Эти отношения будут шаг за шагом минимализироваться. Понял. Господин Искандарян, вам слово. Что мы имеем в армяно-российских отношениях сейчас? А можно я про Азербайджан российский тоже скажу? Конечно. А потом я про армян. Ради бога, да, конечно. Я про армянский тоже скажу, конечно, но мне кажется, понимаете, комментировать собственно вот то, что сейчас происходит, я не могу, я не специалист по уголовной хронике, не правозащитник и так далее. Могу я комментировать ту политическую составляющую того, что происходит. И это касается и Азербайджана, и Армении, и мне кажется очень интересным, почему это происходит. Не первый раз
За как минимум последние десятилетия в России кувалдами разбивают стекла. Не первый раз людей забирают в участки таким грубым образом. Не первый раз погибают люди. Не первый раз в России, собственно, в официальной прессе то, что происходит вот в такого рода коллизиях, называется разборки. Разборки – это термин, который пришел к нам из уголовной лексики. Все это вещи совершенно не новые, ничего нового в них нет. Так как Азербайджан сейчас реагирует на это, и так как он реагирует, ну, особенно сейчас, я бы сказал, это как раз нечто новое. Ну, вот я имею в виду и риторику, и то, каким образом это обсуждается. Что обсуждается, понятно, но то, каким образом Азербайджан реагирует, да, про то, что все должны соблюдать право там и так далее, это все здорово, конечно, но вот то, что происходит в Азербайджане с какими-то айтишниками, с избитыми лицами там и так далее, это ведь тоже реакция, и совершенно понятно, откуда эта реакция идет. Это никакая не случайность, это не то, что там какой-то милицейский, полицейский, я не знаю, лейтенант Мамедов это сделал. Нет, это не так, все это видно. Что происходит, собственно говоря? Теперь вот я прихожу к вашему вопросу, который касается и Армении тоже. До 2020 года Армения и Азербайджан для России были чем-то таким, вот такими сиамскими близнецами. Я это много раз говорил и писал по-разному на разных языках, может быть, даже читал это Расимов. Были такими сиамскими близнецами. Для того, чтобы воздействовать на Азербайджан, нужна была Армения. Для того, чтобы воздействовать на Армению, нужен был Азербайджан. Инструментарием этого действия или ну, попытки влиять или влияния, попросту говоря, был Карабах. То есть Россия в сфере безопасности, чувствуя и понимая себя действительно совершенно правильно, да, как вот бывшая имперская страна, бывший вот воспринимает эту территорию как свой бывший домен, инструментарием для этого была безопасность, которая влияла на обе стороны, потому что имелся Карабах и имелся Карабахский конфликт. Даже я бы сказал не Карабах в смысле земли, там, или территории, населенной этническими армянами, а Карабах в смысле субъекта, не признанного, да, но вот существовавшего субъекта. Этого субъекта больше нет. Инструментария больше нет. Безопасность от, я имею в виду средства безопасности, да, оружие, политические формы безопасности и так далее, и так далее. От России Азербайджану не нужна, потому что он победил уже в войне и решил эту проблему. Армении не нужна, потому что она уже проиграла эту войну, и эта проблема сейчас вот в таком состоянии, в котором она есть. Степень свободы увеличивается. И в этой другой степени свободы можно ожидать, что страны будут реагировать по-другому на разбитые стекла автомобилей и того, как людей кладут в асфальт. Людей кладут в асфальт России совершенно правильно. Совсем недавно был скандал с кыргызами. Иногда это бывает с представителями других национальностей. Это все время происходит. Это было с грузинами, кстати, в свое время, припоминаю, и так далее. Вот, но то, что сейчас политическое поведение, а это политическое поведение, я говорю о политике, я не готов спорить о том, кто там был уголовником и кто нет, и так далее. То, что происходит в политике, я бы описал следующими словами. Почему Азербайджан это делает? Почему он так реагирует? Это интересно мне, как политологу. Потому что может. Потому что он ощущает эту степень свободы. Соответственно, я не думаю, что это случайность. Азербайджану, конечно, не нужно портить отношения с Россией, но милые братья только тешатся. В конце концов, уже есть признаки того, что на какой-то момент договорятся, и, ну, конечно, до войны не дойдет, ну, что там говорить. Будет, как это было после самолета. Но то, что Азербайджан действительно показывает,
что нет, ребята, теперь вот в нашем регионе я делаю заявку, я Азербайджан, я официальный Баку, на то, что я сам буду разбираться с этими проблемами, и вмешательство с проблемами отнюдь не с какими-то людьми в Екатеринбурге, а с проблемами, связанными, ну, например, с Берлинской дорогой. Да? К примеру, я говорю, не обязательно это точно так. Вот это нынешний политический момент. Очень похожая ситуация с Арменией. Причины противоположные. Армения проиграла, а не выиграла в войне 2020 года. Но был 2020 год, был 22 год, я имею в виду начало войны в Украине. Я вот делаю предположение, которое, ради бога, не нападайте, потому что я его никак не могу доказать. Это просто предположение. Но мое предположение такое, что если бы не было 22 года, то есть вовлечение России и зацентровывание всех ее, ну, огромной энергии на украинской войне, то отношение к каким-то людям, которых кувалдой разбивали стекло, было бы другим. Потому что Россия была бы в другом состоянии. А потом 23-й год. Я имею в виду ликвидацию, ну, депортацию армян из Карабаха и так далее. То есть сейчас совершенно другая ситуация. Ситуация другая по отношению к тому, что было до 2020 года. И эта ситуация позволяет Азербайджану вести себя таким образом, который он ведет. И он, я думаю, что достаточно умело использует поводы, которые... Прошу не понимать меня неправильно, да, я говорю опять-таки как наблюдатель, а не как просто человек. Эти поводы – это трагедии. В самолете люди погибли, тут тоже люди погибли, кем бы они ни были. Но я говорю о политической составляющей. Использовать это для того, чтобы показать новую дистанцию между официальным Баку и официальным Москвой, вне всякого сомнения, это так. Похоже, ситуация просто более плавно, более, ну, не так резко развивается и в отношениях официального Еревана с официальной Москвой. Это видно и по там, предположим, ОДКБ, и по пограничникам, и по время от времени вспыхивающим скандалам в высказываниях различных лиц и в Армении, и в России, и так далее. То есть это новая конфигурация. И эта новая конфигурация делает возможным то, что сейчас происходит. Хорошо. А что дальше? Что в сухом остатке осталось? Господин Мусабеков, в Азербайджан состоялись визиты, если я не ошибаюсь, или визит российских чиновников. Является ли это, так скажем, признаком того, что в Москве есть все-таки желание как-то урегулировать отношения с Азербайджаном сейчас, или это было приурочено к совсем другим событиям и не имеет отношения к этому? И вообще, как вы видите в дальнейшем динамику этих отношений Москвы, ну, со странами Южного Кавказа, в частности, с Азербайджаном и Арменией? Ну, на мероприятие приехал сюда министр чрезвычайных ситуаций. Он в прошлом адъютант Путина. Ну, в СМИ писалось о том, что он там какое-то особое послание должен провести, какой-то диалог провести в Азербайджане. Но президент Азербайджана его не принял и с ним не разговаривал. И, ну, я думаю, что, в принципе, было более-менее известно, с чем он приехал. И есть у Азербайджана конкретные требования к России, которые касаются и вот сбитого самолета, и то, как этот вопрос замыливается в России. И Азербайджан в этом вопросе отступать не намерен. Ну а в целом я хочу сказать, что да, Олег прав в том, что Россия завязывала в Украине, и это, в общем, изменило и характер отношений бывших советских республик с Москвой. Но я думаю, что это не только потому, что Россия завязывала в Украине. Я думаю, что то, как себя Россия повела в Украине, уже если они с украинцами так себя ведут, то если как у них развяжутся руки, и они смогут вот в таком же жестком режиме действовать по отношению к нашему региону, к Центральному Азию, чего они там могут понаделать?
И это вызывает естественное желание, в общем, дистанцировать и думать о безопасности, в том числе от угроз, которые из севера существуют. Ну, и то тональность и то, что льется с российских телеканалов в адрес армянского руководства, мы за 10 раз меньше вышвырнули из общественного мультиплекса все российские каналы еще 15 лет тому назад. И, в общем, в Азербайджане мало кто этот мусор, который льется из подобного рода программ Соловьева или еще кого-то, никто не смотрит. Но хамство уже беспредельно. Выходить. Руководитель государственной медиаструктуры Маргарита Симонян из российского государственного канала, с их главной передачи, просто не то что оскорбляет, за такие вообще по морде дают то, что она там произносила в адрес Пашиняна. Ну и правильно, какую это реакцию может вызвать? Самую негативную реакцию может вызвать. И я думаю, что мы будем настаивать. Не посмеет Россия себя вести так, да, по отношению к Финляндии, по отношению к Болгарии, по отношению к Чехии, Словакии. Почему она так должна вести по отношению к нашим государствам? И думать, что те, кто против этого возражают, какой-то вызов бросают Москве? Ни о каком вызове. Это есть элементарное проявление, ну, скажем, вежливости, нормальных, цивилизованных отношений. Я полагаю, что у нас в регионе все же идет процесс повышения, ну, скажем так, субъектности. Это делается и в Грузии, но там в отношении, ну, они чрезмерно как бы поступили под патронаж Запада, США и Евросоюза, они как бы эту дистанцию немножко увеличивают. И я вижу, что и в Армении попытка увеличить некоторую дистанцию для того, чтобы повысить свою субъектность в отношениях с Россией. Азербайджан это сделал раньше. Это касается и Соединенных Штатов Америки, и России, и Евросоюза, и даже та же самая для нас братская Турция, она себе не может позволить вмешиваться во внутренние дела Азербайджана или что-то такое назидательное изрекать наш адрес. И я думаю, что этот процесс будет усиливаться и в нашем регионе, он будет усиливаться и в Центральной Азии, просто с разной скоростью. Но тем не менее менять характер отношений с какого-то высокомерно-покровительственного на сотрудничество, на партнерство нужно. Не будет этот процесс проходить гладко, но надо быть готовым и к издержкам, но другого пути к укреплению суверенитета и независимости я не вижу. Понятно. Господин Искандарин, вам слово. Что дальше? Что будет в динамике, по вашему мнению, в армяно-российских, азербайджано-российских отношениях? Ну, если уйти от эмоциональных нарративов и прийти к аналитическим, в общем, понятно, что идет процесс, и он давно идет. Это называется, в принципе, постколониальный синдром некоторым образом. Да, идет процесс действительно уменьшения, ну, становления вот этих самых идентичностей государств бывшего Советского Союза и некоторое торможение влияния России на постсоветские государства. И это совершенно очевидно, это очевидно давно. Действительно, скорости разные, эти скорости разные из-за географии. Почему Россия к Чехии не относится так, как она относится к Азербайджану? Ну, неужели Расиму это надо объяснять? А потому. Вот на карту посмотрите, и вам станет понятно. А также посмотрите на список организаций, в которые входит Чехия и в которые Азербайджан не входит. Все совершенно очевидно. Балтийские страны, почему они не так, как мы все остальные, а потому, опять же, к карте отсылаю. Ну и так далее. То есть, ну, конечно, в Центральной Азии сложнее. Конечно же, Южный Кавказ, он между тем, что называется
Восточная Европа или там, я не знаю, Центральная Европа или Западная СНГ это иногда называют, да, понятно, что чем Грузия отличается от нас, все, в общем, более или менее ясно. Этот процесс будет продолжаться, он будет идти. Процесс становления каких-то самостей и нахождения вариантов своего поведения, оно будет зависеть и от местных причин, как я говорил, например, Карабахская война, и от региональных причин, украинская война и сосредоточенность России там, и от причин общемирового характера, поведения, ну, например, Соединенных Штатов Америки или состояние управления в Евросоюзе. Это все влияет на всех нас, и процесс, ну, понятно, мы продолжаем расходиться, разойтись таким империям, вообще любым империям, за один день нельзя. Давайте вспомним распады всех остальных империй. А как это было в Алжире, например? А как это было в английских колониях, например? А сразу ли получилось так, что все страны, которые были освобождены после колониализма, там, например, в Африке или в Южной Азии, они все тут же стали на ноги и стали совершенно независимы от бывших метрополий? Нормальный, естественный процесс. Ну, правда, с одним «но». Его рисовать как процесс абсолютно вот такой однонаправленный и вот одновекторный, и идущий такими семимильными шагами, мне кажется, не вполне правильно, потому что в нем есть риски. Украинская война когда-нибудь кончится. Я не знаю, когда, я не знаю, как. Я не знаю даже, что значит кончится. Но в какой-то момент там ситуация станет другой. Россия в какой-то Остановится. момент остановится, стабилизируется, неважно. У России появятся другие представления о своей внешней политике. Да? Я не то чтобы думаю, что это будет там страшно уже, я не знаю. Ситуация с тем, каким образом мы друг с другом разбираемся в наших регионах. У нас же разные соседи. У нас тут на Южном Кавказе это Турция, это Иран, с той проблематикой, которая иногда возникает. Вот недавно с Ираном, когда мы сидели, смотрели на все это и думали, а чем и когда это все кончится. У центральноазиатов Китай и, извиняюсь за выражение, Афганистан. И Пакистан недалеко, там, ну и так далее. У всех, у Украины Россия с одной стороны, Европа с другой стороны, и Беларуси тоже, и так далее. То есть вот все это, оно может меняться, это может подвергаться динамике. И поэтому все эти ужасы, которые у нас в прессе, и не только у нас, у всех постсоветских стран, я слежу за этим, раздаются, что вот если Россия усилится, будет очень страшно нам всем. А я все время задаю себе и разным другим людям вопрос, а вы уверены, что сильная Россия опасна, а не слабая? Вот Россия ослабляющаяся, это хорошо или плохо? А каким образом действует? Например, украинская война. Это проявление силы или проявление слабости? Для меня это большой вопрос, между прочим. А грузинская война, я имею в виду пятидневную войну 2008 года, это было проявлением силы или проявлением слабости Российской Федерации. То есть ситуация все равно многовариантная. Но каждая страна, включая Армению и Азербайджан, она вот в этом самом в этой динамике пытается найти свое место, что мы, конечно, видим и зачем безумно интересно наблюдать. Хорошо, спасибо, господа, спасибо за участие в программе. Это была программа «На линии соприкосновения. Актуальная тема» на канале CivilNet. Программа подготовлена при взаимодействии с Ереванским и Бакинским пресс-клубами. Оставайтесь с нами. До новых встреч.